Вот это у нас камин огромное. Сюда ставили, вот сюда жарили целую живую корову или баранину, свинью, курицу. А тут целая машина может поместиться. Тут можно и футбол играть, и дискотеку. Посмотрите, какой камин. Я лучше не желаю тут футбол. Стекла. Какой зал. Огромные потолки. Как в то время строили такие идеальные замки. Прям все четко, ровно. Блин, не знаю, сейчас такое не делают. И столько лет это стоит все. Все из камня. Посмотрите на стены, на углы.